Сейчас в зале художественной литературы у нас начинается презентация книги «Маленькая страна» замечательного романа, дебютного для Гаэля и уже очень успешного, книги, которая уже получила конкурсную премию лицеистов и вошла в финалы других замечательных французских литературных премий. Перед вами сейчас действительно один из самых интересных и известных молодых французских авторов. И у вас есть прекрасная возможность сегодня с ним пообщаться. Любые вопросы можно будет задавать. Если вы прочитали книгу, то у вас вообще есть прекрасный шанс ее обсудить непосредственно с автором. Наш переводчик Инна сегодня будет нам помогать на этой встрече. Давайте ее тоже поприветствуем. И, собственно, друзья, давайте будем начинать. Гаэль, добрый вечер. Очень рада, что вы сегодня с нами. Спасибо вам за роман, который на меня лично произвел очень большое впечатление. Книга замечательно написанная, помимо того, что, конечно, и история, которая мне рассказана, чрезвычайно впечатляет. Если позволите, я начну с того вопроса, который вполне очевиден. Как эта книга сложилась? Была ли это какая-то ваша давняя мечта описать, может быть, свой личный опыт, да, в истории Габриэля? Или это был какой-то такой, может быть, уже с возрастом пришедший момент осмысления того, что случилось в детстве, и желание рассказать эту историю? Merci d'être là. Добрый вечер, большое спасибо, что пришли. J'ai voulu. L'idée est venue parce que j'écrivais depuis longtemps, depuis de longues années. J'ai commencé à écrire à l'âge de 13 ans. На самом деле я уже давно пишу, я пишу с 13 лет. J'ai commencé à écrire des poèmes. В 13 лет я начал писать стихи. Et puis très rapidement j'ai écrit des chansons, des nouvelles. Потом я стал писать песни и рассказы. Et le roman, c'était la forme vers laquelle j'avais envie d'aller, mais qui m'impressionnait le plus. И я все время хотел написать роман, я как раз вот к этому шел, и, конечно, это что-то, что больше всего меня завораживало. J'ai eu la chance de rencontrer une éditrice qui s'appelle Catherine Nabokov, ici au premier rang. Мне очень повезло, потому что я познакомился с замечательным издателем Катрин Набоков, который присутствует сегодня в зале. Et qui avait entendu mes chansons. И которая слушала мои песни. Et donc il m'a demandé si j'écrivais autre chose que des chansons. И она спросила меня, а пишу я что-то еще, кроме песен? Et c'est comme ça qu'on a commencé une correspondance et que j'ai écrit petit peu. И вот так мы стали переписываться, и постепенно я, благодаря ее поддержке, написал свой первый роман. Спасибо. Я еще задам буквально пару вопросов. Потом, друзья, наверняка у вас тоже появятся вопросы, которые можно, конечно, будет задавать Гаэлю. Вот эта история, конечно, та история, которая у любого, мне кажется, читателя вызывает мощный очень эмоциональный отклик. А насколько вам было сложно справиться с собственными эмоциями, наверняка возникавшими по мере написания этой книги, с теми воспоминаниями, которые неизбежно, наверное, как-то становились реальными в вашем восприятии, когда вы ее писали? J'ai pu déjà beaucoup m'entraîner concernant les émotions en écrivant des chansons avant ça. Вот уже когда я писал песни, это уже вот во время этой работы я провел большую работу над своими эмоциями. Beaucoup de mes chansons abordent déjà des thèmes que l'on retrouve dans le roman. И уже в своих песнях я затрагивал большинство тем, которые позднее я раскрыл в своем романе. Et les chansons ont cela de particulier, c'est que lorsqu'on fait des concerts, on revit l'émotion tous les soirs. И вот на самом деле, что особенно в песнях, что когда вы исполняете их на концерте, то вы проживаете вновь и вновь вот эти вот эмоции. Donc d'une certaine façon, j'avais déjà exorcisé certains de mes souvenirs à travers la musique. То есть на самом деле музыка уже мне помогла справиться вот с моими воспоминаниями, проработать их. Et le roman, je l'ai écrit, même si c'est peut-être compliqué à l'imaginer quand on le lit, mais je l'ai écrit avec beaucoup de légèreté. И когда я писал роман, я писал его с большой легкостью, хотя, может быть, это сложно представить, когда вы читаете книгу. Спасибо. И еще один вопрос. Наверняка практически любой читатель, который прочитает вашу книгу и посмотрит вашу биографию, подумает, что вы написали книгу абсолютно во всем
документальную, да, совершенно целиком про себя, про своих родственников, про своих друзей. Насколько это корректное понимание, и все-таки есть ли какие-то расхождения между вашей личной историей и историей Габриэля? Je me suis inspiré d'une expérience vécue, mais pour créer un roman, pour inventer des personnages et des situations. Я, конечно же, вдохновился своей личной историей, но именно для того, чтобы создать роман, чтобы уже придумать персонажей и ситуации, которые они проживают. Je trouve que l'exercice de l'autobiographie n'a pas vraiment d'intérêt créatif, parce qu'il faut... finalement, on n'invente rien, on ne fait que traduire des choses qui se sont passées, et donc pour moi, il n'y a aucun plaisir à écrire une autobiographie. На самом деле, мне кажется, вот автобиография сама по себе это совершенно неинтересная творческая задача, потому что если вы пишете автобиографию, вы ничего не сочиняете, вы просто рассказываете то, что случилось с вами в жизни. Вот роман это совсем другое дело. En plus, l'autobiographie, c'est le meilleur moyen de se fâcher avec sa famille. А еще, кроме того, автобиография это лучший способ поссориться со всеми своими родственниками. Спасибо. Если есть вопросы, друзья, поднимайте руку, задавайте свой вопрос. Гаэль вам, конечно, с большим удовольствием ответит на ваши вопросы. Не стесняйтесь, поднимайте руку, спрашивайте. По-русски, французски, неважно. Пожалуйста, если есть вопросы, задавайте их. Если вопрос нет, то я еще вас поспрашиваю. Конечно, у меня еще много интересных, как мне кажется, для меня интересных вопросов к нашему гостю. Гаэль, ожидали ли вы такого успеха дебютной книги? Вы сказали, что довольно давно шли к тому, чтобы написать роман, но вот когда выяснилось, что вы не просто его написали, так еще и получилось, что его прочитают, и прочитают люди в самых разных странах, например, в том числе в России. Как вы почувствовали себя, уже будучи довольно успешным писателем? Ça reste encore aujourd'hui une surprise. На самом деле, я до сих пор удивлен. C'est quelque chose d'assez incroyable qu'une histoire dont l'action se déroule dans un petit quartier à Bujumbura finisse par avoir 35 traductions à travers le monde. На самом деле, до сих пор не могу поверить, что история, которая случилась в маленьком квартале в Бужумбуре, произвела такое огромное впечатление, что ее перевели на 35 языков. Moi, j'ai une question, par exemple, pour vous, pour l'audience, est-ce que vous aviez entendu parler du Burundi? У меня к вам будет вопрос. Скажите, пожалуйста, слышали ли вы о Бурунди раньше? Да, действительно. Parce que c'était aussi pour moi l'intérêt de ce roman, c'était de raconter une histoire méconnue des lecteurs. Потому что я еще хотела рассказать о истории, которую очень многие люди, о которой многие люди вообще даже не подозревали о существовании. Par exemple, je suis allé en Italie pour la sortie du roman en italien. Et il y a une expression en italien, quand on utilise le mot Burundi, ça veut dire le pays qui n'existe pas. Я отправился в Италию, чтобы представить там свой роман, который был переведен на итальянский язык. И я узнал, что на самом деле в итальянском есть выражение «Бурунди», и таким образом обозначает страну, которая не существует. Donc les gens me demandaient pourquoi j'avais écrit un livre sur un pays qui n'existe pas. И люди меня спрашивали, почему я написал книгу о стране, которая не существует. Пожалуйста, еще есть вопрос, пожалуйста. У меня вопрос о вашей публике, о ваших читателях. Дело в том, что я знаю, что вы вчера и вот позавчера встречались с нашей молодежью, учениками школ французского колледжа и русскоязычной школы. Вот те вопросы, которые вам задает российский читатель, вот молодой, та реакция, которую вы видите, она похожа на то, что вы слышите от французов, от итальянцев и так далее? Есть ли разница в вашем молодом читателе в разных странах? Oui, c'est ça qui est formidable, c'est que j'ai eu la chance de pouvoir rencontrer des jeunes, donc récemment ici à Moscou, mais également dans différents pays où j'ai pu aller. Et c'est peut-être rassurant, mais
les jeunes se ressemblent. Да, вот я встретился с молодежью в России, я встречался с молодежью в других странах, и вот что меня на самом деле успокаивает, это то, что молодежь во всех странах очень похожа. C'est rassurant parce que finalement on se dit que si en devenant adulte on n'arrive plus à se comprendre, c'est bien qu'à un moment donné il s'est passé quelque chose et peut-être qu'on peut le rattraper avec des livres. То есть, когда вот мы становимся взрослыми, может быть, мы уже чуть меньше, чуть хуже друг друга понимаем, и вот можно сказать, что нет, вот все-таки благодаря книгам нам удается понимать друг друга. Je crois que le personnage du roman, Gabriel, est un jeune qui ressemble à tant d'autres jeunes avec des aspirations, une envie simple au bonheur, et il porte en lui un courage mais également des faiblesses, et c'est en ça que je crois beaucoup de lycéens, par exemple en France, se sont reconnus dans le roman. Мне кажется, мой главный персонаж моей книги Габриэль, он похож, в нем, с ним могут идентифицироваться молодые люди вообще в самых разных странах мира, потому что он очень смелый, очень храбрый, при этом у него есть и свои слабости. И это что-то, что мы можем узнать в себе. Спасибо. Если еще вопросы, поднимайте руку, если появится вопрос. Не стесняйтесь, задавайте любые вопросы, особенно если они по книге, конечно. Пожалуйста, если вопросы есть, то поднимайте руку. Да, пожалуйста. Merci beaucoup. C'est un grand plaisir que vous soyez là. Et bon, j'ai pas lu les livres, mais j'ai entendu vos textes, j'ai écouté la musique. Et je trouve que les textes sont vraiment très très beaux. Et aussi, je vais dire que j'ai eu la chance de rencontrer Madame la ministre de Burundi de l'Éducation. C'est une femme magnifique. Donc, voilà, c'est pour ça que je connais le pays. Et ma question va concerner, en fait, si on vous demande de quel pays vous venez, qu'est-ce que vous répondez? Merci. Сами скажете по-русски или мне сказать, если... Да, наверное, могу сказать. Прежде всего, благодарю за то, что вы... Очень рады мы, что вы здесь сегодня с нами. Я не читала книгу, но слушала тексты, потрясающие тексты, поскольку вы начинали как певец, речитативщик. Кроме того, была возможность познакомиться с министром образования Бурунди. Это женщина, потрясающая женщина. Поэтому отсюда я знаю, собственно, про страну, хотя бы что-нибудь. И вопрос следующий. Когда вас спрашивают, откуда вы родом, что вы отвечаете? Oui. Cette question, elle est, pour moi, elle est toujours un peu... je dois la contextualiser. Lorsque je suis, par exemple, à Londres, et on me demande d'où je viens, je réponds que je suis français. Все время этот вопрос мне нужно ставить в определенный контекст. Когда я в Англии, когда я в Лондоне, меня спрашивают, откуда я говорю, что я из Франции, француз. Lorsque je suis à Paris et qu'on me pose la question, je comprends que si je réponds que je suis français, mon interlocuteur attend quelque chose d'autre. Donc je dis que je suis rwandais. Во Франции мне тоже иногда задают этот вопрос, и я понимаю, что если я отвечу своему собеседнику «я француз», ответ будет не совсем полный, поэтому я все-таки отвечаю, что я из Руанды. Et lorsque je suis au Rwanda et que mon interlocuteur me pose la question « mais tu viens d'où? On sait que tu n'as pas grandi ici. » Et je sais ce qu'il attend, donc je lui dis « je viens du Burundi. » А когда я оказываюсь в Руанде, и опять же меня спрашивают, откуда ты, потому что мой собеседник понимает, что я не вырос в этой стране, я отвечаю ему, что я родился в Бурунди. Mais au-delà de ces contextes, véritablement, ce que je ressens au plus profond de moi, c'est que j'appartiens à 3 pays sans distinction. Вот то, что я чувствую в глубине души, это то, что я принадлежу всем 3 странам, без границ, без различий. Et hier, un journaliste russe me demandait, mais s'il y a un match de foot, pour qui vous allez être? И вчера русский журналист спросил меня, за какую команду вы болеете.
J'ai dit pour les deux. Ну, за всех, за обе. Voilà, c'est toujours compliqué comme on ne demande pas à un enfant de choisir entre ses parents, je pense qu'on a suffisamment de place en soi pour accepter différentes cultures. On est toujours un ensemble et je ne vois pas l'identité comme une fragmentation, mais comme une fusion. То есть, ну, так же, как и не будете же вы спрашивать у ребенка, кого он любит больше, кого он выбирает, маму или папу. То есть мне кажется, что наша идентичность — это не какие-то разрозненные фрагменты, это что-то единое. И вот я свою идентичность именно так воспринимаю. Спасибо. Еще вопросы? Не стесняйтесь, поднимайте руку, если появится вопрос. Если нет вопросов, я задам парочку вопросов еще, если позволите. Вопрос мой будет, собственно, тоже про страны, про Бурунди и про Руанду. Я, может быть, не очень точно, конечно, разбираюсь в истории двух стран, но, насколько я понимаю, это не так давно разные страны. Там по-прежнему, в общем, очень похожие национальные проблемы, очень похожие политические проблемы, описанные в том числе в книге. Ну и по книге мы знаем, что там происходят довольно схожие процессы. Вот расскажите, пожалуйста, в чем все-таки разница между Бурунди и Руандой? Как вы в Бурунди отвечаете, что вы из Руанды, или в Руанде отвечаете, что вы из Бурунди? Где проходит эта грань? Oui. Le Rwanda et le Burundi sont ce qu'on appelle des faux jumeaux. Ну вот Руанда и Бурунди, это вот можно было бы их назвать такими ложными близнецами. Ils parlent une langue quasi similaire, c'est-à-dire à part l'accent et les expressions, un Burundais et un Rwandais se comprennent. Люди в той и в другой выражениях, но люди и там друг друга прекрасно понимают. Donc avant la colonisation, il y avait le royaume du Burundi et le royaume du Rwanda. До колонизации было королевство Бурунди и королевство Руанды. Et c'est les colons belges qui ont créé un seul et même pays, qui n'était pas un pays d'ailleurs, qui était une administration coloniale qu'on avait appelée Rwanda-Urundi. И на самом деле бельгийские колонизаторы создали единое государство, которое на самом деле даже не было государством, не было страной, это была такая просто единая администрация, которая называлась Руанда-Урунди. Так вот. Mais disons que il n'y a pas de les histoires ce qui s'est passé au Rwanda et ce qui s'est passé au Burundi sont des histoires très distinctes et souvent le problème que l'on a eu, c'est que on a voulu analyser les pays en miroir alors qu'ils ont deux trajectoires différentes. На самом деле у той и у другой страны своя история. И вот мы совершили ошибку, когда мы стали сравнивать эти страны одну с другой, хотя на самом деле у каждой своя траектория развития. D'ailleurs, c'est la raison pour laquelle dans mon roman, j'ai choisi un enfant qui a les mêmes origines que moi, parce que ça me permettait de questionner l'histoire des deux pays. Donc cet enfant est français, rwandais, et vit au Burundi. Donc ça me permettait de parler de l'histoire des deux pays et de rendre compte au lecteur la différence qui existe. Вот я на самом деле совершенно не случайно наделил своего персонажа таким же происхождением, что и у меня, то есть его отец француз, его мать из Руанды, при этом он родился и живет в Бурунди. И вот анализируя всю эту его семейную историю, для меня это тоже была возможность проанализировать историю этих двух стран и показать, что на самом деле страны разные, история разная. Спасибо за ответ. Если еще вопросы, друзья, пожалуйста. Vous avez parlé de votre musique tout à l'heure et je me demandais quels sont les artistes ou les genres qui ont influencé votre enfance et qui vous influencent encore aujourd'hui. Вы говорили о вашей музыке, скажите, пожалуйста, какие артисты, какие музыканты повлияли на вас в детстве и чем вы вдохновляетесь? Merci pour la question.
j'ai été influencé par tant de choses, que ce soit dans la littérature, dans les romans classiques ou bien la littérature moderne, mais également par la chanson. La chanson a influencé mon écriture autant que la littérature. Очень много было самых разнообразных влияний, классическая литература, и современная литература, и песня. Песня очень повлияла на мое творчество. Par exemple, les grands chanteurs français, que ce soit Jacques Brel ou Léo Ferré, sont pour moi autant des maîtres que Aimé Césaire ou bien Dostoïevski. На самом деле Жак Брель, Лео Ферре, вот эти великие французские музыканты повлияли на меня, очень сильно на меня повлияли. Для меня это такого же рода, такого же плана артисты, как Достоевский, Émile Césaire. Et puis, forcément, la vie a une influence aussi sur l'écriture, la langue dans laquelle on grandit, les personnes qui nous entourent. Donc c'est un mélange qui est difficile à analyser, mais il est là en permanence et en perpétuelle évolution. На самом деле вся жизнь и люди, которых мы встречаем, все вот это вместе на меня повлияло. Это вот просто такой единый поток, в котором я живу и который оказывает на меня влияние. Спасибо. Еще вопрос? Alors, bonsoir. Dans vos clips, on se rend compte à quel point sont importantes toutes ces influences, les odeurs, les paysages, les regards, toutes les rencontres. Et probablement, quand vous êtes parti du Burundi pour arriver en France, vous aviez un peu imaginé la France, un pays qui était après conforme à vos attentes ou pas. Je veux voir ça aussi dans Paris Métèque. Et avant de venir en Russie, est-ce que vous aviez des images de ce pays? Et là, bon, ça fait peu de temps que tu es ici, mais est-ce que tes rencontres avec les enfants, les profs, les politiciens, dans les magasins et tout ça, est-ce que déjà tu as quelques sensations de Russie? Est-ce qu'elles sont conformes à ce que tu avais imaginé? Уже до того, как приехать во Францию из Бурунди, вот когда я смотрю твои клипы, я вижу, что у тебя было много разных образов, много разных представлений. И вот сейчас, перед тем, как приехать в Москву, были ли у тебя тоже какие-то картинки, какие-то идеи, какие-то вот представления? И вот сейчас ты же все-таки встречался с людьми, видел их, и вот какие у тебя сейчас впечатления? То есть как ты сейчас все это воспринимаешь? Насколько это соответствует тому, тому, о чем ты думал, то, что ты представлял? Oui, c'est vrai qu'en arrivant en France, j'ai été surpris et déstabilisé par beaucoup de choses, quand je suis arrivé à l'âge de 13 ans. Но действительно, когда я приехала во Францию, мне было 13 лет, и конечно, меня очень многое на меня произвело очень сильное впечатление, меня дестабилизировало на самом деле. En général, j'allais en France, mais durant l'été, donc je n'avais jamais connu l'hiver, et ça m'a déstabilisé. Раньше я ездила во Францию всегда только летом, а тут я познакомился с французской зимой, и да, уже одно это меня дестабилизировало. Une autre chose qui m'a frappé, c'était que les Blancs aussi pouvaient être pauvres, parce qu'en Afrique, en général, les Blancs roulaient dans des belles voitures avec des belles maisons, et donc là, voir des Blancs faire la manche dans la rue, c'était un choc. Еще что меня потрясло, что белые люди тоже могут быть бедными. То, что в Африке белые люди — это богатые люди, которые ездят на красивых машинах. И здесь, когда я увидела, что белые люди тоже могут просить милостыню, меня это тоже потрясло. Voilà, bon, vous vous rendez bien compte, tout ça, c'est bien sûr des clichés, des idées reçues que l'on se fabrique. Конечно же, это просто клише и стереотипы, которые мы сами себе создаем. Et j'ai surtout été frappé par toutes les idées reçues que mes camarades de classe en France avaient sur une existence en Afrique. И больше всего меня еще потрясли стереотипы, которые были у моих друзей в школе. То, что они думали об Африке, это тоже были одни сплошные стереотипы. Donc souvent mes
enfin mes camarades de classe pensaient que je vivais avec des animaux sauvages et dans un village. То есть дети в школе говорили мне, что ну, ты, наверное, живешь в деревне вместе с дикими животными. Et puis que la nuit, on dansait autour du feu pour s'endormir. Что ночью, каждую ночь я танцую вокруг костра, перед тем, как уснуть. Donc voilà, tout ça c'est rassurant, c'est-à-dire qu'il y a de l'ignorance partout. Ну и это в каком смысле нас успокаивает, потому что это значит, что невежество универсально. Donc bon, j'ai quand même un peu grandi et j'essaye de ne pas présupposer avant d'arriver dans un pays. J'essaye d'éliminer un maximum les clichés, les stéréotypes que je pourrais avoir. Но с тех пор я вырос, я теперь пытаюсь не иметь стереотипов ни о какой стране и не придумывать себе чего-то перед тем, как я приеду куда-то. Mais ce que je peux dire sur la Russie, c'est, et peut-être la grande chance que la Russie a, c'est qu'elle a d'immenses créateurs, d'immenses écrivains, d'immenses poètes, et donc on rentre dans l'âme du pays par ce biais-là. Et lorsqu'on rentre, je pense, par le biais de la littérature dans l'âme d'un pays, on évite les stéréotypes. Вот на самом деле, мне кажется, в чем России очень повезло, что у нее есть совершенно потрясающие великие писатели. И есть возможность узнать Россию именно через книги, через литературу. И когда вы узнаете Россию через литературу, вам уже не страшны никакие стереотипы. Потому что это самый такой верный путь почувствовать душу страны. C'est comme j'ai une grande histoire d'amour avec la littérature haïtienne d'Haïti. У меня очень большая любовь с литературой Гаити. Et pendant des années, je rêvais d'aller en Haïti parce que j'avais été ébloui par la poésie et la littérature haïtienne. Я в течение многих лет мечтал поехать в Гаити, потому что я был совершенно ослеплен ее поэзией и литературой этой страны. Et pour autour de moi, les amis, la famille me disaient, tu parles d'Haïti ou de Tahiti? А когда я об этом рассказывала, мои друзья и семья говорили: подожди, ты о Гаити или о Таити говоришь? Voilà, parce que Haïti, dans l'imaginaire, c'est un pays de tremblements de terre, de misère, de bidonville et de violence. Потому что для среднестатистических представлений Гаити — это страна, где постоянно происходит землетрясение, где нищета, где трущобы, где насилие. Et lorsque on visite Haïti à travers les romans et la poésie, c'est pas du tout ce que c'est pas de cette façon-là qu'on perçoit le pays. Но если вы прочитаете романы писателей из Гаити, если вы прочитаете их стихи, то страна вам откроет совершенно другой точки зрения. Et le jour où je suis allé enfin en Haïti, j'ai ressenti ce que j'avais pu lire dans les livres, comme quoi les livres ne mentent pas. И когда я наконец-то смог таки приехать на Гаити, я как раз смог почувствовать то, что я испытал ранее, читая книги авторов Гаити. Поэтому книги не лгут, что я могу сказать. Et ce qui nous manque effectivement au Burundi, au Rwanda, c'est qu'on n'a pas de roman, on n'a pas de littérature. Nous n'existons pas dans l'imaginaire à travers la littérature. Et, bon, j'espère que je ferai partie d'une génération qui va s'emparer de cet outil merveilleux. А чего нам не хватает в Бурунди, в Руанде, то, что нет еще писателей, нет книг, нет романов, нет вот этой вот дверцы, нет этой возможности представить, почувствовать настоящую жизнь, душу этих стран. Ну, я надеюсь, что я вот буду среди как раз того поколения людей, которые смогут все-таки воспользоваться этим замечательным инструментом. Спасибо. Есть еще вопросы? Да, пожалуйста, в руках, пожалуйста. Добрый вечер. Я немножко опоздал, и, возможно, мой вопрос в какой-то степени продублирует то, что уже было. Вот. Но тем не менее его задам, возможно, в какой-то другой формулировке. Ну вот я знаю, слышал от вас и прочел, что ваши книги переведены на несколько десятков языков. Я не думаю, что все эти страны съездили, где перевели ваши книги. Но вы приехали в Россию, где ваша книга переведена на русский язык. Чего вы ждали от этой поездки? Это чисто коммерческий проект?
или чисто туристические, или вы хотели услышать, увидеть своего читателя, но тогда имейте в виду, что Россия и Москва – это все-таки разные субкультуры. Вопрос понятен? Переводчик. Понятен. Donc voilà, on dit aussi pratiquement 35 langues, vous n'allez pas dans chacun de ces pays, alors certainement en Russie. Et qu'est-ce que vous attendiez de ce voyage? Est-ce que c'est juste un projet commercial? Est-ce que c'est un projet touristique? Alors c'est venu à Moscou, mais vous sachez aussi que Moscou et la Russie sont deux cultures totalement différentes. Donc pourquoi venir en Russie? Merci pour votre question. Спасибо за вопрос. Effectivement, le livre est traduit dans tellement de langues et j'ai des invitations dans le monde entier auxquelles je ne peux pas répondre systématiquement par la positive, malheureusement. Да, действительно, книга переведена на большое количество языков, и меня приглашают в очень многие страны мира, и не всегда я могу принять эти приглашения. Donc j'essaye d'allier l'utile à l'agréable. И поэтому я пытаюсь сочетать полезное с приятным. Venir parler du Burundi aujourd'hui à Moscou et demain à Novosibirsk. И вот для меня приехать сюда, в Москву, а потом завтра я пойду в Новосибирск и рассказывать здесь о Бурунди, ça me paraît une histoire en soi. мне кажется, вот это само по себе приключение. C'est-à-dire que lorsque je retournerai au Burundi et que je serai en train de boire une bière avec mes copains, je leur dirai, vous savez, je suis allé parler de Bujumbura à Moscou et à Novosibirsk et ils ne vont pas me croire. Потому что я потом вернусь в Бурунди, я буду пить пиво вместе со своими приятелями, я им скажу, слушайте, вот вы знаете, я ездил в Москву и в Новосибирск и рассказывал там о Бужумбуре, и они мне не поверят. Donc j'espère que vous serez là pour attester que j'ai bien été ici. Donc voilà, pour moi c'est une expérience fabuleuse de pouvoir venir si loin de cette petite impasse de Bujumbura. Я надеюсь, вы сможете подтвердить, что я действительно приехал, что я действительно здесь был. То есть для меня это совершенно вообще волшебный опыт приехать так далеко, учитывая, что вообще я вырос в маленьком квартале в Бужумбуре. Et puis symboliquement, il y a une deuxième chose qui me tient à cœur, c'est que je suis venu avec mon éditrice Catherine Nabokov, et qui est d'origine russe. Et donc c'est cette histoire qui nous lie aussi, une histoire d'une éditrice qui croit, qui croit à un chanteur pour écrire un roman qui parle d'exil, qui parle d'identité, de voyage, et qu'avec ce texte on puisse retrouver ici tous les deux dans le pays de ses propres origines à elle, c'est très fort aussi. А еще что для меня очень важно, что я сюда приехал не один, я сюда приехал со своим издателем, с Катриной Набоковой, которая русского происхождения, что у нас единственное в этой стране, что я знаю замечательного человека, который заинтересовался мной, который спросил у меня, вот ты певец, при этом ты, может быть, хочешь что-то написать, который заинтересовался темами моими об идентичности, об изгнании. Вот для меня очень важно быть с ней здесь сейчас. Et je voudrais vraiment remercier les personnes qui ont permis ce voyage, que ce soit mon éditeur Corpus. Я бы хотела поблагодарить всех, которые сделали, всех людей, которые сделали мою поездку возможной, мое издательство «Корпус». Et puis Christelle et Natacha de l'Institut français. И Кристель и Наташу из Владимирского института. Спасибо. Еще вопрос, пожалуйста. Bonsoir. Vous avez déjà presque tout essayé. Vous avez écrit des poésies, des chansons. Maintenant, vous avez écrit un livre magnifique. Et est-ce que vous avez envie d'essayer encore peut-être l'aventure ou je sais pas la photographie? La cuisine. Ouais, c'est aussi de l'art. Вот вы уже все попробовали, и музыку, и вы сейчас такую замечательную книгу написали. Может быть, вы хотите попробовать что-то еще? Может быть, живопись, фотографию, кухню, кулинарию? Merci pour votre question. J'ai pu, grâce à ce roman, m'essayer à une forme qui m'intéresse aussi depuis longtemps, c'est les scénarios pour le cinéma.
Вот, когда я работала над романом, я заинтересовалась еще одной такой формой творчества, это сценарий. Parce que le livre va être adapté au cinéma par un réalisateur français et j'ai eu la chance de pouvoir travailler sur le scénario avec lui et ça m'intéresse parce que je fais déjà ça avec mes clips, c'est-à-dire travailler entre le texte et l'image. Et donc là c'est une nouvelle expérience et j'espère qu'il y en aura d'autres. Потому что, на самом деле, по моей книге будет поставлен фильм французским режиссером, и вот как я уже смог поработать над сценарием, и для меня это был очень интересный опыт, и я надеюсь, что еще я смогу тоже сделать, вообще тоже еще написать сценарий, потому что я уже над этим работаю, когда пишу, когда занимаюсь своими клипами, вот это вот найти соединение между картинкой и текстом, вот связать их воедино. Вот меня этот опыт тоже очень интересует. Alors on attend votre prochain film avec impatience. Merci. Bonsoir. Votre livre Petit Pays a-t-il été traduit en rwandais et en burundais? Et si oui, comment a-t-il été accueilli? Merci pour votre question. Была ли книга переведена и издана в Бурунди, в Руанде, и какой она там получила прием? Oui, c'est vrai que ce n'était pas prévu. Lorsque j'ai écrit ce roman-là, je pensais simplement qu'il allait exister en français, comme les chansons existent en français, un point c'est tout. Ну, конечно, когда я писала роман, я думала, что будет только по-французски, так же, как мои песни только по-французски, думала, что и книга будет только по-французски выйдет. Mais lorsque mon éditeur français a commencé à me parler de toutes les propositions de traduction qui nous arrivaient du monde entier pour le texte, j'ai rapidement pensé de façon urgente qu'il fallait avant tout le traduire en Kirundi, en Kinyarwanda. А потом издатель стал мне рассказывать, ты знаешь, что существует нам предлагают вообще огромное количество предложений, твою книгу можно перевести на большое количество языков. И я тут же подумала, ну, конечно же, ее в первую очередь надо перевести на языки Руанды и Бурунди. La difficulté qui se posait, c'était qu'il n'existe pas de maison d'édition au Rwanda et au Burundi. А единственная проблема, ни в Руанде, ни в Бурунди нет издательских домов. Et encore moins de tradition de la traduction. И не существует традиции перевода. Le seul livre qui a été traduit, disons, au Rwanda, c'est la Bible. Единственная книга, которая была переведена в Руанде, это Библия. Et au Burundi, il y a eu une tentative de traduire Le Petit Prince de Saint-Exupéry. А в Бурунди была попытка перевести Маленький принц Сент-Экзюпери. Donc, j'ai des amis fantastiques qui ont créé des maisons d'édition pour traduire Petit Pays au Rwanda. И в Руанде мои совершенно замечательные друзья открыли специальное издательство, чтобы перевести и издать мою книгу. Et donc là, le texte existe maintenant, le roman existe en Kinyarwanda et il est encore en cours de traduction en Kirundi. То есть книга уже издана и переведена на язык Руанды, и в Бурунди тоже вот сейчас происходит перевод. То есть скоро она будет переведена и издана и там тоже. La deuxième difficulté que l'on a maintenant, c'est qu'au Rwanda, nous n'avons qu'une seule librairie pour tout le pays, et au Burundi, nous n'en avons pas. Enfin, s'il y a une librairie, mais c'est une librairie religieuse. И единственная проблема, то, что в Руанде у нас только один книжный магазин на всю страну, а в Бурунди нет и этого. Единственный книжный, который там существует, это книжные религиозной литературы. Les livres coûtent très cher pour la population. Книги стоят очень дорого для местного населения. Donc on essaye aussi d'adapter le prix, avec le papier. Конечно, pытаемся понизить цену, брать менее дорогую бумагу. Et il n'y a pas du tout de tradition de lecture, les gens ne lisent pas. Просто нет такой привычки, или такой культуры читать, люди не читают. Parce que nous sommes plutôt de tradition orale. Есть скорее устная традиция. Donc, comme on ne se sent jamais vaincu, l'idée c'est de faire des exemplaires de ce roman pour les écoles. Но мы не собираемся сдаваться, и мы хотим издать книги для школы.
Donc maintenant, Petit Pays est déjà au programme dans certaines écoles au Rwanda. И моя книга «Маленькая страна» уже вошла в школьную программу, ее изучают в некоторых школах Руанды. Nous avons aussi prévu de faire des lectures radiophoniques du Petit Pays en épisodes. Еще мою книгу будут читать на радио по главам. Parce que les gens écoutent beaucoup la radio aussi. Потому что люди очень много слушают радио. Voilà, ça aussi c'est une aventure. Тоже приключение еще одно. Donc vous êtes à l'origine de la littérature rwandaise? Non, ah ouais. Non, moi je suis pas du tout à l'origine, c'est-à-dire que je crois simplement qu'il y a, nous avons des manques, c'est structurel et puis c'est aussi dans les habitudes et qu'il faut donner une impulsion simplement. Не считаю себя, конечно, основателем литературы, но просто да, у нас есть лакуны, которые необходимо заполнить, и вот, собственно, чем я и занимаюсь. Et tu n'as pas peur de ruiner tes copains? Est-ce que tu vas être obligé d'écrire 3 livres par an pour garder les maisons d'édition? Ou est-ce que ça va favoriser l'émergence de nouveaux auteurs peut-être? Est-ce que, à part tes livres, ils ont envie, ils ont des possibilités de faire apparaître de nouveaux auteurs? Ты не боишься, что ты таким образом просто разоришь своих друзей? То есть тебе в Руанде, которые открыли издательство, это значит, что тебе придется писать что, 3 романа в год? Или, может быть, все-таки ты дашь импульс, и возникнут новые авторы в стране? Oui, mais moi, c'est ce que je souhaite, c'est de ne pas être tout seul à parler. Конечно, это то, чего бы я очень желала. Я не хочу быть единственным писателем Руанды. D'ailleurs, mon prochain roman ne parlera ni du Burundi ni du Rwanda. Comme ça, je laisse la place, l'espace. И вообще в своем новом романе я не собираюсь говорить ни о Бурунди, ни о Руанде. Таким образом, я оставляю пространство для других писателей. Mais d'ailleurs, en allant dans les écoles, de plus en plus, enfin au Rwanda, je vais dans les écoles et certains jeunes, grâce à l'accueil de ce roman, maintenant imaginent que c'est possible d'écrire un roman et de parler de soi. Parce qu'avant, on n'avait pas cette idée-là, on ne se le permettait pas. On disait la littérature ne veut pas nous écouter. Я очень много встречаюсь со школьниками в Руанде, и вот благодаря всем этим встречам я вижу, что дети наконец-то разрешают себе мечтать о том, что они тоже могут быть писателями, что они тоже могут рассказать о себе, написать роман о себе. Раньше этого просто невозможно было представить, потому что люди думали, ну, литература это не о нас, это вообще не про нас, она нами не интересуется. Et surtout, j'espère qu'on aura des écrivains qui ne parleront pas forcément de la guerre ou du génocide, mais aussi des histoires d'amour, des histoires de science-fiction, des Harry Potter rwandais, voilà. Я очень надеюсь, что все-таки появятся писатели, которые будут говорить не только о геноциде или о войне, но которые будут писать о любви. Может быть, у нас даже появится свой Гарри Поттер в Руанде. Спасибо. Еще был вопрос? Да, пожалуйста. Bonsoir. En ce qui concerne la littérature russe et les écrivains russes, quels sont vos écrivains préférés en Russie? Ваши любимые писатели в России? Alors mon écrivain préféré c'est Dostoïevski. Tout simplement parce que j'ai aussi vécu dans un monde de fous, donc je sais pas, je comprends ses personnages, je comprends son univers et je trouve la construction de ses romans. J'ai rien à dire, c'est-à-dire que pour moi c'est ce qu'il y a de plus grand et de plus fort dans ce qu'on peut faire dans le roman. Мой любимый писатель Достоевский. Я тоже жил в безумном совершенно мире, я очень хорошо его понимаю его вселенную, понимаю его персонажей, но это, безусловно, величайший совершенно роман. То, как они написаны, как они сделаны, это просто потрясающе. Et puis en même temps, je lui en veux à Dostoïevski parce qu'il m'a empêché d'écrire pendant longtemps. Tellement impressionnant. Но в то же время я и несколько обижен на Достоевского, потому что он мне мешал писать. Я был настолько впечатлен тем, что он делает, что
что я просто не смел писать сам. Maintenant, j'essaye de lire des auteurs un peu moins bons. Я пытаюсь читать не таких прекрасных авторов. Спасибо, друзья. Есть еще вопрос, наверное, последний самый вопрос, если у кого-то есть, давайте зададим, и потом у нас будет автограф-сессия. Если нет, тогда давайте благодарим Гаэля Фаек за сегодняшнюю прекрасную презентацию.